2020 у нас на пороге. Пусть липнет везение к вам на дороге. В пути повстречаются мудрые люди. Подальше уходят обидчики, судьи. Мы, главное, откроем секрет пожеланий. Поменьше желать, и не будет страданий. Ведь если мы вечно чего-то хотим, то лишь дефицит в мире этом плодим. Сейчас оглянитесь и душу откройте. И мысли свои хорошенько отмойте. Прочь страхи, претензии, чувства вины. Они в новой жизни совсем не нужны. Предназначение свое отыщите. С улыбкой и радостью благодарите. Источник – родители, род и семью. Планету Земля и Вселенную всю. Учителей и наставников чтите. Людей уважайте, а тело бодрите. Почувствуйте счастье вы здесь и сейчас. Примите тепло этих искренних фраз.